когда покой на листья давит грузом, и в космосе безмолвствует эреб, я переводчик с русского на русский, моих земель, созвездий и морей. Закат заснул, в поля спустился вечер, и чтобы эту красоту сберечь, далекий предок зовом крови шепчет: «Переведи меня в живую речь». А лес шумит, на речке плещут воды, поет ночная птица, ветер стих, но не хватает слов для перевода и мастерства в слова перевести. Фатально пуст молитвенный моллюск, и нагота, и траур подноготный. Но не боюсь, ей-поху не боюсь, что выпадет высококосный год нам. Протали могилами дохнут, несы слезой в живые тоже пахнут. Куда ни плюнь, упруго хлюпнет кнут, Иуда обнаружится распахнут с немыслимым отчаянием в очах. Без памяти отсущего в начале, навстречу суетливо хлопача, огарками за новыми плечами, ты вырулишь на главного врача, подхваченный обычными врачами. Закон природы имманентен, он прав всегда. Был хлипок мост, бревенчат и взорвалось. Внимание сосредоточено виды сцен, огонь несовершенств и пала лень. Молния, рок, пустой предлог, такой же стройный, как глупый сон. Он его увел, но в скитании отделен, причудлив, смутный, пнутый сон. Вот беда, предостережением пренебрег. Может, шел за кем, может, ослеп, но по ходу этих мистических действий оказался вдали от людей, что поклялись вести охоту до самого утра прихода, свести с оленем счеты, лишить свободы, пуская в обиход любое средство. Молния, волна, нет якута. Окутан паром, пошел в разнос, туман, дикость, что-то лилось, кто-то горбонос, стрела крута, кому-то в грудь попадая. Непроглядная муть там, как таковая, дождь, на ветру не было угрозы, убью. Кто его спугнул, или он, допустим, сам решил, умру.